Друзья, всем привет! Блин, там идет какая-то техника большая, сейчас шумно будет. Санек вытащил меня в лес, говорит, хер лишь дома делать, поехали куда-нибудь сгоняем. Он сегодня первый день в отпуске. Я 8 последняя смена у меня. Блин, сейчас, ребята. Я прикинь твоего повара. И Санек говорит, что дома делать? Поехали куда-нибудь. Съездим. Ну, приехали, короче, мы за 80 километров. Короче, будем сегодня браконьерить. Взяли... По жесткому. Взяли с собой сетки. Корзину взяли, ведро взяли, лодку взяли. Спальники, палатку. Ружье где-то. Где твоя приставка-то? А, во. Свое я не брал. Очков нету, прикинь, надо все ободрано. На уровне, блядь, все ободрано. Санька говорит, ты представляешь, говорит, я эти литровые бутылки, говорит, ищу везде, самогон наливать. А они, говорят, вот где лежат. Набрал 3 бутылки себе. Саня, а ты сруби вон топором веточки-то березовые. С этим просто бы повесить нахуй. Да выкинь ты их нахрен. Вот, короче, с ночевочкой. Попробуем что-нибудь поделать. Саня, завтра придешь, ты кто-нибудь с дороги по ним бах-бах. Одни щепки лежат. Завтра хотим пособирать, может, грибочков где увидим. Ну, вы видели тут волнушка, вот тут видели, волнушечка есть. Саня таган достает свой. В костре шурудить хоть, мешать. Угли переворачивать. Вот, пойдем на озеро, ребята, не на речку, но пойдем на озеро. Идти нам, да хрен знает, минут 10, наверное, да? Не знаю, сколько времени. Ну тут минут 10, да, не больше, ну, может 15. 15. Ну, барахла опять у нас на ночь взято, вот эти все. Время 16:42. Угу. А отнеси в машину. Все, я понял. Ну неужели ты вот пойдешь и это увидишь и возьмешь? Нет. Ну, Саня, это я не возьму, ты... Саня, я не возьму, ты не возьмешь. Но кто-то может взять. Кому-то это ведь понадобится. Ты не возьмешь, то никто не возьмет. Засранец, понятно. Ну ладно, все. Не хотела, конечно, сегодня ничего снимать. Ну ладно, все-таки чуть заснимем тут наш такой бездельничество наше. Да, Александр? Угу. Понятно. Ну ты что, рябчика на шулем сегодня возьмешь? Я уточку, блядь. А? Уточку хотя бы. Уточку с картошечкой. Так, рыбан дать? Не знаю, что хочешь. Сейчас у меня крепкий. Техника ходит. Какого года ружье-то? 73-го. 73-го. ИШ-18. Безотказно, как автомат. Как автомат Калашников, безотказный, говорит. Ну ладно, посмотрим. Еще бы стрелка хорошего, так. Все. Мы на озере. Сейчас подходим к озеру, все уже сняли рюкзаки себе. Раз. А, вот Саша палатка, ты видишь? Да, я говорю. Раз это. Утки пока я за ружьем. Рядышком уточки. Ну, улетели 3 штуки. Мне так кажется, Саня, мы зимой не здесь были. В каком? Здесь были, вот здесь, вот это. Нет, мне кажется, в другом как быть месте. У нас было там хорошо настелено ведь. Все сожгли, я тебе говорю. Сожгли, да? Мы здесь, не знаю, в марте месяце, наверное, с Саней зимой вот в этой палатке ночевали. А сколько было? Минус 8, наверное. Но абсолютно даже не замерзли вообще. В спальниках, в одежде. Ладно, Саня, халапника нарубим и... Сейчас займемся чайком, костерком, чайком, супчиком сварим.
Это, наверное, рыбу чистить, Саня, сделано, да? Погодка отличная. Шли, я не знаю, ну да, 10 минут, не больше, мы 10 минут шли. Когда мы были, Саня, года 2 назад здесь, да? Да. Связи не было, сейчас раз, бах, телефон звонит. Обалдеть, связь есть. Просто охренеть. Ну, правда, Теле2. Мегафона нету. Вот, так что так вот, ребята, конечно, настроение хорошее у Саньки, еще лучше, потому что он уже в отпуске. То есть баламутил меня сегодня в 6 утра, звонит такой. Да, удочку-то можно было взять, да, Саша? Да. В 6 утра звонит мне такой, что, спишь? Я говорю, да нет. Говорит, ну так что, поехали. Я говорю, ладно, поедем. Озеро, небольшое озерцо. Небольшое, ребята, озерцо такое. Где-то метров, может, вот, ну, так вот, если взять его, разделить на четверти, так по 400 метров в каждую сторону. Да, наверное, Саша, по 400? Вот прямо 400. А если взять вот так вот, то может и 500. Небольшое озерцо. Ну ладно. Точно знаю, что окунь есть. Саша говорит, что сам лично тут ловил щуку на жерлице. Вот. Ну ладно. Будем. Не буду долго тут ничего снимать. Так, чуть-чуть. Санек у нас в отпуске сегодня. Сегодня 1 сентября. Санек в отпуске. Весь доволен. Ходит, даже на него на самого не похоже. Чайничек вскипел уже. Сделали таганчик такой шутевенький. Ну что, все, Саха? Вова Путин молодец, Вова Путин герой. Задолбал ты с этим Путиным. Что, давай, это, ты чё, блядь, нахуй? Саша, чё, чайник? Все, этот чайник-то скипел, Саха. Сейчас, подожди, я так его отодвинул. Нет, зачем и так все Саник спит? Надо срань закинуть вот это, чтобы она сохла и тлела. А, ну давай. А когда потом Саня может лучше на угли херакнуть, да? Нахуй она пускай вытворяет, посохнет. Ну все, я тебя понял. Сейчас сели, заварим по бичугану, по роллтону, это по пюрешке. Салатик настрогаем. А вечерком, наверное, сварим супчик. Ой. Ну ладно. Погода, конечно, вообще сегодня шикардос погода. Че, распрямляй, поди лодку, пока я режу. Давай, режь. Ох ты, бля. Саша у нас сегодня. А, слушай, чай ты заварил, нет? Не-не. Я опять чепернул. Саня. Чефирнул. Это Я там. пакетики не хочу. Все понял. Так. Ну ты опять заваришь сейчас, дна не видно будет в кружке. Не то, что в кружке. На солнце посветили. Лучом не пробить, да, Саша, короче? Так, через сварочную маску, Саня, будет на солнце. Растолбай. Давай, ну покажи свою палатку. Вот это лапника мы нафигакали. Главное, чтобы собрать, да, Саня? Местная, нахуй. Там грязи сколько. Вытряхни-ка ее. Подожди. Давай еще раз. Все. Да, все равно Коля вбить. Обязательно. Ну я по диагонали сплю. Так, что ли? Вот так вот. То бишь, значит, один. Ну как-то так. Саша уже, я лапник тут нафигакал. Ну,
завтра, Сашка, до 11. До 11, до 12. Санчо лодку. Саша лодка с подвесным трансом, но мотор мы не брали. Саша лодку накачал. Ну что, наверное, поедем. Поставим сетки. Поставим сетки. Мы еще у нас тут, конечно, набрано браконьерских снастей. Электроудочки нету, сразу говорим. Ни разу даже не рыбачили с электроудочкой. Взята фара. Получить. Ладно, все, гоним. Уточки снова подлетали. Но улетели. Где-то вон там плавают. Вон они плавают, видишь? Ну, я вижу, там волны есть. Там 2 штуки, по-моему, этих. То ли На озере полный штиль. Так, где твой стакунчик-то? Так, есть, да? Да, не надо, я твоего чая не хочу. Уж очень он у тебя, Саня, крепкий. Хуй будет, как у негра, Саня. Я вот это не буду вырезать. Не надо, вот. Я вот задел дно нахуй. Да какая разница? Давно в лопугах запутается и все, пиздец. Все, сумерки начинают наступать на наше озеро. Ребята, мы поставили, короче, по-браконьерски 3 сетки. Что ты прячешь свое лицо? Салаг, да, Саня? В темноте не видно было. Так что все, по нам плачет. Надо было больше взять. 60-ки, 70-ки надо было брать. Да нет, 3 сетки поставили, все, больше нам не надо. Сейчас еще съездим. Что ты туда не хочешь? Еще что придумал? Какой снастью порыбачить? Лучом. Ну, это у нас сразу с тобой осудят, нахуй, посадят. Посадят. Нас за это осудят и посадят. Ребята, луч это не электроудочка, это просто под фонарем плавать и тыкать рыбу. Ну, кто знает. Электроудочками мы не занимаемся и презираем этих ребят, людей. Так что ладно. Не знаю, посмотрим, покажем чего, не покажем. Закатывать и сказать, что, кстати, луна-то, Саша, возможно, и не будет. Ну, луна-то и не будет, да, смотри, что, как быть подзатянуло, да, вот так. Ну, это нам на руку. То, что подзатянуло нам на руку, луны не будет, это очень отлично. Какие узоры на небе, смотри, да? Угу. Как краска нарисована. Ладно, блин, не так повернул. Ну все отлично, какая-то рябь, да, началась на воде. Ветерок будет опять только. Ну ладно, фиг с ним. Ну ладно, что уже. Сейчас уже плывем к костру. И у костра будем ждать ночи, темноты. И потом поплывем. Одеться только, Сане, надо. Я что-то подзамерз даже. Прохладно. Ну давай пошустрее-то. Так быстро плывем. Это просто рябь быстро по воде текет. Привык на моторе. Да, очень привык. Ты рыгалька. Все, ребят, переоделся, подделся под штанники. Саша говорит, ему Я в афганке. и так, говорит, тепло. Так что нормально все. Опа. Как-то уже теплее становится под штаники. Так. Джемпер одел. Но самое главное, панамка сегодня на вечер уходит на второй план, а на первый план шапочка, ребятки. Я подумал, конечно, об ночи-то.
Ну, дорога-то тут не так далеко, километр. Саша, это. У. Ты про чё, Саня? Не у-у, а о. Да. Это палкой буду чесать. Кого ты чесать хочешь палкой? Не меня ли ты хочешь чесать палкой? Чувствую, где-то он тут на. Лось-то? Так покричать, там болото выйти и покричать, так он подойдет. Тебе надо эту пленку купить. Пленкой ты проще обязать. Фото. Все, шапочка одета. Все поддето. Тепло. Ого-го. О! Что, заснял? Да. А нафига? Просто сейчас гон у лося начинается так, ради интереса. Так, хоть одного бы убить, да то хорошо было. Саня, ты сейчас себе наговорил. На статью, да? На статью. Ладно, все, друзья, начинаем. Так, а что у нас, Саня? А, вода греется, под суп. Суп. Суп по-кентосы, тушенка борисоглебская. Ну что уж, сегодня не будем ничего снимать. Ну давай, пойдем покажем, что мы хотим сделать. Чтобы не все думали, что мы действительно там с электроудочками. Да, ребята, аккумулятор от Остроги. Фара. Хотим получить. Вот а так фонарик Саша взял. Ух ты, бляха-муха. Это просто фонарик где-то, ну, у костра посидеть. Еще тут, блядь, хер выключишь. Так, а это что такое, Саня, у тебя? А, печенье. Фара-то покажи, как светит. Фара. Аккумулятор хоть работает, нет? Вообще, да, придется, может, еще с машины идти снимать. Ну, нормально. Что, на пару часиков хватит. Так, посветим. Что ты там тублер говоришь есть? А, выключать. А, да, точно. Все есть. Это я в том году что тут мудрил, бля. Все нормально, все светит. Белку, кстати, даже, да. белку даже видно. А, да. Ну ладно, все так, вот как-то вот так вот. Хотим тыкнуть налимчика. Я считаю, это не браконьерство. Вот так, баловство. Блять, какая-то тут. Ну ладно. Ну ладно, что, будем заканчивать. Ну что, сегодня будет видос, так, еще вечером, если что будет заснять. Друзья, если что-то будет вечером заснять, заснимем. Ну вот когда поплывем там, что вдруг интересное что-то будет. А Саша в этом... Ага. Понял, да? А все закипело. Так, да где В корзине. Если будет что-то интересное, вот так, камеру возьму, конечно, с собой. Если получится что-то у нас добыть, то попробую заснять. Ну, Не судите, наверное, не судите, ребята, нас. не судите, да, действительно. Ну ладно. До завтра, наверное. Но уже если что-то будет, то интересное, то покажем. Да, Саня? Санек. Да. Друзья, доброе утро. Мы поспали.
Проснулись, время Саша говорил, ты сколько? 6 утра, да? 6 утра времени-то? Реально 9. А, ты говорил 6 утра. Я думал, что 6. А, ты думал, что 6? А, да, 8:53. Нифига мы с тобой поспали. Да. Блять, вроде вчера в 10 иди, бля. Саша вчера во все тяжкие пустился, так сегодня выспал. Ну, короче, а что, Саня, как получилось? Расскажи-ка. В палатке как получилось, Саня? Я не помню. Помню, Саша, там скажи. Все хорошо, я тебя... Короче, друзья. Ты же вроде раз снимал или нет? Нет, Саня, я не мог. Вот эта херня спасает столько рыбы. Ой, блин, ну ладно, все кушаем, да поедем сетки посмотрим, проверим, да домой, да попробуем грибочков где-нибудь еще дыбнуть. Что, с тобой батарейка уже будет? Ну что, подплываем к сетке, к сеткам. Короче, ни хрена нету. Саша гребет на весле вон там. В сетках нифигашеньки. Так что, ребята, снимать нечего. Короче, проверили 2 сетки. Показываю, как есть в инлайн режиме. В одной ни хрена, во второй 4 окуня. Окушок такой нормальный. Короче, на ухо. В третьей сетке мы тоже смотрели. Ни хренашеньки нету. Саша, на камеру это будет, ты же как пердишь. Все, ладно. На этом мы закончим, наверное, репортаж по съему сеток. Такой вот самый, наверное, крупный окунь. Ну все такие ничегошные, да, Саша? Да. Клинцы хорошие. Уха хорошая будет. Так что так вот, ну ладно, собираемся, наверное. Карта забитая была, да? А хрен знает, что она отпотевает у нас. Там такой шанчик должен быть. Посмотри, есть на месте нет. Все, закончили мы поездочку. Сбегали вон в лесок. Накосили волнушки. Санчоус тут свой гуменник под горную корзину нахерачил. Сейчас, где тут? Волнушечка. Волнушечка. Шикардосики. Да, Петровка тут может быть и будет. Че, нормально. Долгими зимними вечерами картошка в мундире. Что-то нихера-то здесь спотел. Ну что, друзья, вот все. А? Спина, да, спотела. Вот. А как ты в фуфайке ходишь же? Температура, блядь. У тебя фуфайка температура. Саня все переживает за счет, хоть бы коронавирусом не заболеть. Вот. Ну ладно, все, закончилось. Все нормально. Съездили, сгоняли. Так что пальцы вверх. Ну, вниз тоже. И подписывайтесь на канал, да, Санчоус? Говори всем пока-пока. Пока-пока. Кто в кадре курит, тому пендаль будет.